Обзор на наши уличные камины Flame от компании Firepit. Уличный камин Flame, диаметр 80 сантиметров, высота 1,28 м, толщина ламелей 8 миллиметров, окрашено все термостойкой черной матовой краской, держит 1200 градусов. Может идти с несъемным колосником, может идти со съемным колосником, как на этой модели. Может комплектоваться дополнительно зольником, куда будет все собираться, будет собираться зола. В базе его нет, в базе колосник здесь несъемный. Но если есть желание, можно добавить такой съемный зольник и съемный колосник, который кладется сверху. Колосник также толстый, 8 миллиметров толщина. Вам вообще это на вечность никогда не сгорит. Но даже если вы будете невероятно топить, и через 10 лет он у вас прогорит, он съемный, всегда можно будет положить новый. И плюс есть еще вот такие водонепроницаемые двухслойные чехлы из специальной дорогой ткани Оксфорд. Вот такой красивый кант по всему периметру. Снизу удобная завязка, замочек. Потянул, затянул и спрятал весь камин под водонепроницаемый чехол. Снег, дождь, ничего ему больше не страшно. В ветреную погоду никуда это не улетит. Вот такие крутые уличные дровяные камины Flame. Есть диаметр 80, как здесь. Есть диаметр 60 и высотой 1 метр. Есть еще уличный камин Flame Heavy. Этот, кстати, весит 150 килограмм. Есть тот, который весит почти что 220 килограмм. У него идут ламели еще шире. Вот примерно такие, на 220 килограмм. Поэтому есть различные варианты. Этот называется уличный камин Flame 80. Есть Flame 60, есть Flame 60 Heavy, есть Flame 80 Heavy. В общем, уточняйте все детали у наших менеджеров firepit.ru. Делаем с любовью для вас крутые уличные камины.